Так, ну вот попытка номер 2. Свечи я прокалил такой вот горелочкой. И наждачечкой, соответственно, почистил все. Зазор вроде в норме. Попробуем еще разочек. Так, зажигание, подсос. Пока ничего не поменялось толком. Вот и стуки какие-то. Ага. Угу. Интересный такой звук стучащий. Очень звонкий. Такое ощущение, что по корпусу что-то хреначит. Прям по корпусу двигателя. Ну, вариантов тут может быть несколько. Но почему-то я склоняюсь больше к все-таки натяжителю цепи привода дополнительного оборудования, который находится здесь в середине мотора. Натяжитель находится почти внизу. Вот. И то есть, если цепочка растянулась уже, да, и проглазели, она бывает, что срезает натяжитель, и же с ним успокоитель, и что приводит к определенным стукам. Я надеюсь, что это та штука. Вот. Ну, сейчас начну, пожалуй, с разборки клапанной крышки. Посмотрим, что там. Ну, вот, посмотрим цепь ГРМ. Если цепь ГРМ тоже провисшая, то, собственно говоря, придется двигатель снимать. Ну, в любом случае, скорее всего, придется снимать. Просто немного облегчить. Ну, заодно посмотрим, что там с цилиндропоршневой группой, собственно говоря. Ну, что-то важное буду записывать. Неважное, ну, просто оставлю за кадром. Все, всем спасибо.